Австралия – континент, который, пожалуй, сильнее прочих пострадал от непродуманного вмешательства человека. В разное время переселенцы из Азии и Европы завозили сюда огромное количество чужеродных животных, к которым изолированная экосистема была абсолютно не готова. Здесь не существовало ни естественных механизмов контроля популяций, ни природы, приспособленной к сожительству с новыми видами. Итог печален. Сегодня австралийцы несут колоссальные убытки. Переселенные лисы, одичавшие собаки и кошки уничтожают не только домашний скот, но и уникальных животных-эндемиков. Однако среди армии инвазивных видов есть те, чей вред куда масштабнее, ведь он бьет по самой основе жизни, по плодородию Земли. Это ослы. Их влияние на биоразнообразие и ландшафт катастрофично. Но путешествуя по Австралии, можно набрести на удивительные места, где этих животных выпускают намеренно, именно там, где земля кажется мертвой. Зачем это нужно и как враг может стать спасителем? Сегодня мы в этом разберемся. Когда европейские поселенцы впервые прибыли в Австралию, они сделали ставку на лошадей. Эти животные казались универсальными – транспорт, перевозка грузов, пахота. Но возникла непредвиденная проблема – местные растения гастролобиум и аксилобиум. Эти эндемики содержат высокотоксичное соединение, смертельное для лошадей. Люди быстро поняли, что пищеварительная система ослов куда более устойчива к ядам. К тому же ослы не требовали обильного водопоя, как лошади или коровы. Это стало идеальным решением, которым активно пользовались долгие годы. Все изменилось в начале XX века с появлением автомобилей и железных дорог. Механизмы оказались надежнее и проще в обращении. Владельцы ослов, не желая тратиться на содержание теперь уже ненужных животных, просто открыли ворота загонов. Тысячи ослов ушли в дикую природу, где быстро адаптировались к суровым условиям Центральной и Западной Австралии. Благодаря отсутствию естественных врагов и феноменальной выносливости, они начали размножаться с пугающей скоростью. Сегодня в Австралии обитает порядка 5,7 миллиона диких ослов. При благоприятных условиях их популяция растет на 25% в год. Еще в 1949 году власти Западной Австралии официально признали их вредителями, но реальная борьба началась лишь в 1970-80-х годах. К тому времени животные успели нанести экосистеме непоправимый ущерб. Главная проблема кроется в физиологии. Давление ослиных копыт на грунт в 1,5 раза выше, чем у крупного рогатого скота. Это вызывает критическое уплотнение почвы. Она перестает впитывать воду. Дождевая влага остается на поверхности и при сильных ветрах просто сносит тонкий плодородный слой. Прорастание семян блокируется, и после экстремальных засух почвенный покров уже не восстанавливается. Кроме того, ослы съедают до 2,5% от массы своего тела, ежедневно уничтожая молодые побеги и корни кустарников. Пастбища становятся непригодными ни для кенгуру, ни для фермерских стад. Исчезают полынь и травы-эндемики, а следом ценные птицы и мелкие млекопитающие. Экономический ущерб исчисляется миллионами долларов. Сломанные ограждения, разрушенные водопои, деградировавшие земли. Правительство тратит сотни тысяч на программы компенсации и отстрела. Самый радикальный метод борьбы – массовый отстрел с вертолетов, оснащенных тепловизорами и GPS. За последние десятилетия было уничтожено около 570 тысяч особей. Но эффективность этого метода спорна. На место убитых приходят новые, а общество все чаще критикует такие меры, как негуманные, требуя альтернатив – от стерилизации до коммерческого использования. И альтернативы существуют. На станции Качана в регионе Кимберли, Западная Австралия, фермеры решились на смелый эксперимент – превратить врага в инструмент восстановления. Они начали концентрировать табуны по 100-200 ослов на самых истощенных, зацементированных участках земли.
Логика проста. Ослы топчут землю лучше любой техники. На здоровых почвах это вред, но там, где земля превратилась в камень, тяжелые копыта разрушают корку. Осадки наконец-то могут проникать вглубь, а не стекать бесполезными потоками. Более того, животные втаптывают скудную траву в землю, создавая мульчу, которая задерживает влагу и обогащает грунт углеродом. Результаты на станции Качана поражают. Уже в первый сезон после дождей там появились постоянные ручьи, а почва стала мягкой и темной. На некогда бесплодных склонах зазеленели кустарники и травы. Исследования технологического университета Квинсленда также показали, что ослы снижают риск пожаров. Поедая и вытаптывая сухой кустарник, они создают естественные барьеры для огня. Не стоит забывать и про навоз. Это концентрированное удобрение, богатое азотом, фосфором и калием. Проходя через пищеварительный тракт осла, семена растений не только выживают, но и попадают в питательную капсулу, где всходят быстрее и лучше. А если семена имеют колючки, они путешествуют на шкуре животного на десятки километров, обеспечивая генетическое разнообразие флоры. Но самое удивительное открытие касается воды. Ученые выдвинули гипотезу, что ослы взяли на себя роль вымершей мегафауны плейстоцена. В древности гигантские дипротодоны своими телами прокладывали путь к воде. Сегодня ослы делают то же самое, выступая в роли инженеров пустыни. В пересохших руслах рек они копытами роют так называемые ослиные колодцы глубиной до 1,5 метров. Уже через несколько дней к этим источникам стекаются кенгуру, вомбаты, птицы и рептилии, для которых это единственный шанс пережить сухой сезон. Параллельно ослы создают ванны, углубления в песке, где они валяются. Во время дождей эти ямы становятся мини-резервуарами, удерживающими воду и дающими жизнь молодой зелени. Вода из этих инженерных сооружений медленно фильтруется в почву, подпитывая корни растений и создавая устойчивые оазисы жизни. Таким образом, дикие ослы не только добывают воду, но и структурируют ландшафт, восстанавливая микроклимат и биоразнообразие. Однако не стоит впадать в эйфорию. Успех станции Качана – это пока локальная история, зависящая от уникального климата Кимберли и строгого контроля фермеров. Без присмотра риск деградации земель возвращается. Тем не менее, в глобальном смысле ситуация вряд ли изменится кардинально. Миллионы ослов продолжают бродить по континенту без контроля, нанося ущерб там, где не требуется разрушение почвенной корки. Отстрелы будут продолжаться. Но опыт Качаны дает надежду на то, что в будущем появятся госпрограммы, использующие часть этих животных для рекультивации пустынь. Впрочем, у ослов есть еще одна профессия, эффективность которой не требует научных доказательств. Это работа телохранителя. Фермеры от Нового Южного Уэльса до Квинсленда все чаще используют ослов для охраны стад овец, коз и телят. Врагов у австралийского скота хватает. Это и одичавшие собаки динго, и лисы, завезенные британцами для охоты и расплодившиеся до 7 миллионов особей. Как же травоядное животное справляется с хищниками? Ответ кроется в характере. Ослы обладают мощными копытами, громким голосом и врожденной неприязнью к псовым. Если осла еще молодым подселить к стаду овец, он быстро интегрируется и начинает воспринимать их как свою семью. При появлении лисы или собаки осел не убегает, а атакует. Громкий рев, агрессивный напор и удары копыт обращают в бегство даже стаю динго. Задокументировано множество случаев, когда один единственный осел спасал целое стадо от резни. Преимущества очевидны. Ослы живут до 30 лет, питаются подножным кормом и не требуют дорогой дрессировки, как собаки. Программы вроде Last Stop Donkey занимаются отловом диких вредителей, их социализацией и передачей фермерам. Так вчерашний разрушитель экосистемы превращается в надежного защитника. История ослов в Австралии
Это сложный клубок экологических ошибок и неожиданных решений. Они были незаменимыми помощниками, стали заклятыми врагами, а теперь, возможно, открывают новую главу, где человек учится не просто уничтожать, а направлять силу природы в нужное русло.